Всем привет! И с вами Мэг Как я и обещала, я записала для вас ролик по созданию максимально одинаковых домов в трех частях The Sims, начиная со второй. Я провела этот эксперимент прежде всего потому, что я играла во все эти части. Исключением стал самый первый Sims. И это было для меня настоящим открытием, удивлением и, конечно же, проснулась ностальгия по детству, по огромному количеству часов, проведенных в игре за компьютером, который, естественно, не позволял комфортно играть. О да, ставь лайк, если тоже предался подобным воспоминаниям. Сегодня я не буду комментировать этапы строительства. Больше хочу сделать упор на свои впечатления об игре. Возможно, что-то буду сравнивать. Некоторые моменты, честно сказать, были изучены мною поверхностно, так как все-таки самая играбельная на текущий момент игра для меня это, конечно же, Sims 4. Итак, я уже начала строить, и давайте поговорим о Sims 2. Для начала обозначу сразу бюджет, который получился при постройке. Это 109 033 симолеона с мебелью и 31 572 симолеона без мебели. Это не самый дорогой из трех домов, но цена участка с коробкой, так скажем, и с облагороженной прилегающей частью самая дешевая. Причем она значительно дешевле остальных. Давайте немного расскажу о постройке. Это двухэтажный дом с бассейном, зоной барбекю, выполненный в современном стиле. Здесь есть кухня, две гостиных, столовая, зона домашнего кинотеатра, две ванных с туалетом, спальня и два балкона. Вообще, зайдя спустя столько лет в Sims 2, я была как слепой котенок, хотя общий костяк инструментов и окон сильно помогает. Я играла как будто в первый раз, ну даже в первый с половиной. Для меня особенно крутым показалось то, что я сама могу построить абсолютно любой город. А варианты карт и покрытие этих карт создают бесчисленное количество возможностей. Все для вашей фантазии. Участки различных размеров от очень маленьких до просто катастрофически огромных, которые я могу разместить вплотную друг к другу. В общем, просто восторг. Конечно же, в данной игре нет открытого мира, то есть мы можем наблюдать загрузочные экраны при передвижении симов. Однако еще один большой плюс – есть автомобили, которых нет в четверке. Вообще не хочется сильно много сравнивать эти части, так как я их воспринимаю как отдельные игры. Несмотря на то, что Sims 2 вышел давно, аж в 2004 году, многие элементы игры опережают свое время. Я бы сказала, что игра все еще актуальна лично для меня, потому как это все еще симулятор жизни, и это все еще отличные возможности для постройки домов и создания собственного мира. Единственным минусом для меня является редактор создания персонажа, так как максимально уникального сима не создать. На мой взгляд, опять-таки. В самой жизни же персонажи довольно круто взаимодействуют, сложно просто по щелчку поднять шкалу отношений между ними, и на них очень сильно влияет характер. Есть максимально приближенные к нашей жизни моменты, такие как тараканы, жуки, мусор и завявшие цветы на участке. Да, на участке декоративную растительность нужно стричь и поливать. А я, как ленивый игрок в Sims 3 и в Sims 4, такое не очень люблю. В режиме строительства есть много базовых инструментов и предметов. Элементов интерьера и мебели, возможно, не так уж и много, особенно если вы долго играете, то, конечно, это может надоесть. Но всегда можно скачать доп-контент. Вообще, я опиралась на собственную память и пыталась подметить схожие предметы во всех частях, прежде чем начать строить. Например, я точно знала, что в Sims 2 есть прозрачный навес, а его в свою очередь можно было легко повторить за счет прозрачного пола в Sims 3 и в Sims 4. Неудивительно, но многие предметы интерьера были заимствованы и видоизменены в последующих частях. Кстати говоря о предметах, мне показалось, что в Sims 2 очень мало всяких украшательств в интерьере. Это всевозможные подставки, вазочки, кружечки, свечки, игрушки и так далее. Да, они есть, но их маловато. Ну и перемещение предметов идет строго по клетке, нет поворота предметов по диагонали. Стулья сдвигаются к столу после размещения только в режиме жизни. Да, я прекрасно понимаю, что это можно решить парочкой кодов и модов, но я хотела провести честный эксперимент и построить с тем, что есть. Данную часть я снимала первой, и поэтому здесь больше было упора на красоту и простоту исполнения, так как я уже заранее думала о том, можно ли будет это повторить. А теперь немного отвлекусь. Когда раньше я играла, мне очень нравилась функция воспоминаний. Так, например, играя за персонажей, созданных разработчиками, я любила просматривать эти воспоминания и составлять в голове сюжет. Я помню, как меня завораживало наличие инопланетян, призраков, и особенно сильно мне нравились ведьмы.
В детстве я довольно примитивно разграничивала персонажей на добро и зло и строила огромные готические здания, разделяя их на белый интерьер и черный. Персонажей я также противопоставляла, и это отображалось на их внешности. Я помню, что где-то лет в 9-10 я была у подруги в гостях, и так состоялось мое первое знакомство с Sims 2. Тогда компьютеры были не у всех, и мы по очереди играли за одним столом с подругами. А как-то раз мне одноклассница говорит: «А ты знаешь, что есть коды на деньги и на потребности?» И тут понеслась. Мои участки были похожи на парк развлечений, где стоял каток, джакузи, бассейн, фонтан, в общем, все самое дорогое. А вот как я строила романтические отношения, боже, это, наверное, самое пикантное, но ролик будет сильно затянут. Кстати, прямо сейчас вы можете оставить свой комментарий. Мне будет очень приятно знать, что вам больше всего понравилось в ролике, и, возможно, вы напишите, что хотите увидеть в следующих роликах. Заранее благодарю тех, кто посмотрит видео до конца. Подписывайтесь на канал, кто еще не подписан, и ставьте колокольчик. А я пока вас немножко оставлю досмотреть первый дом и вернусь после музыкальной паузы. Итак, я вернулась к вам, и вот что получилось. Для наглядности я оставила на потом фото домов, чтобы можно было их тут же рассмотреть на схожесть. Также у вас будет возможность поставить на паузу и посмотреть схемы домов по этажам. Сейчас я строю дом в третьей части, бюджет которого составил с мебелью 96 291 симолеон, а без мебели 54 204 симолеона. Перед вами самая бюджетная версия дома, в котором самая дорогая коробка и прилегающая территория. Довольно интересно, так как это говорит о том, что я либо выбирала недорогую мебель, либо выбрала дорогой участок, а может быть и то и другое. Давайте сразу отметим качество картинки. Освещение в тройке мне никогда не нравилось. Да и очень сильно пришлось постараться, чтобы изображение передавало хоть чуть-чуть то, как я вижу дом в игре. Мне это не удалось. Опять-таки да, я знаю, что это можно исправить. Но, как я и говорила ранее, эксперимент хотелось провести с тем, что есть в игре. Кстати, когда после двойки я пошла играть в данную часть, то мне больше всего понравилось черное освещение. В нем очень красиво светились предметы. А моей новой страстью стали дома, в которых присутствовала тусовочная атмосфера. Я один за одним делала как под копирку дома с двумя этажами, в которых на втором этаже был обязательно танцпол, куча прожекторов, неоновых вывесок, барных стоек, на которых, кстати, симы танцевали. Мне казалось это очень круто. Из огромного плюса и преимущества перед другими частями я бы назвала редактор стиля. Тут я углубляться сильно не буду, вы даже можете заметить, как я легко и просто перекрашиваю все в нужный мне цвет. Это просто превосходно. Но этот прекрасный редактор принес игрокам как много удовольствия, так и много страданий. Ведь ни одна игра не обходилась без подвисаний и вылетов при сохранении. Там был еще ряд факторов, конечно же, но даже сейчас на более-менее мощном компе у меня не получилось построить дом с первого раза. Точнее как, я записала половину, нажала сохранить, и просто потому что я забыла об этой особенности, у меня случился шок. Игра не сохранялась, и мне пришлось принудительно ее закрыть. Я помню, как часто я обижалась на Sims 3 раньше, когда я теряла прогресс за несколько сима недель, и как мне сильно потом не хотелось играть. Бывало, что месяца 3. Но я точно помню, как только вышла четверка, я установила, зашла, посмотрела на все это и вышла. Мне не понравилось дико. Для меня были очень странные сглаженные текстуры, пропавший ряд инструментов и открыто-закрытый мир. Мне показалось, что игра сделала шаг назад. Когда я играла в Sims 2 и в Sims 3, мне больше всего нравилось играть именно с симами и прокачивать им навыки, создавать семьи. Именно с тройкой у меня появилась привычка заводить огромную семью, долгое время жить в одном доме и иметь свое кладбище. Я и сейчас именно так играю. Мне нравится, когда у семьи есть история, которую можно запросто будет посмотреть в Sims 3, так как там тоже есть воспоминания. Ну и ребят, огромный открытый мир. А чего стоят только пирамиды, в которых я проводила большую часть своего свободного времени? Наверное, лучшее, что я могла себе представить для пляжного города, это были плавучие дома. А океан тоже был открытым, и ты мог правда прям погрузиться и встретить акулу, поплавать по дну. Боже,
Это очень сильно заманивает, но согласитесь. В общем, когда я зашла в игру после стольких лет, я была в диком восторге, даже захотелось поиграть для самой себя. При постройке я довольно часто возвращалась к видео, использовала кучу снимков экрана и старательно подбирала цвета. Если не находилось похожих предметов, то включала импровизацию. Заметила, что декоративных цветов не так уж и много, впрочем, как и в двойке. А я так люблю всю эту зеленушку расставлять. Вот какой-то цветок был прямо один в один со второй части, что, конечно, мне было на руку. Удивительно, но вот в третьей части не было огромного телевизора, такого же, как есть в Sims 2. Хотя, казалось бы, где 2004 год, а где 2009? Мне кажется, насколько я помню, тогда чем больше телевизор, тем было круче. Минимализм? Не слышали. А еще я очень часто ставила окна и двери обратно, так как они лагали. Отчасти поэтому постройка заняла у меня больше всего времени и сил, учитывая, что это уже второй такой же дом в Sims 3. Как хорошо, что сейчас у меня есть канал, и это меня мотивирует не прекращать играть, даже если появляются трудности на пути. Для того, чтобы отснять ролик, мне приходилось сохранять почти каждые 3-4 минуты. Очень боялась потерять материал, это видео заняло у меня почти 3 недели, но я очень рада, что у меня все-таки получилось, и это видео, как мне кажется, более личное, чем все остальные для меня. Как вы видите, мне пришлось менять некоторые предметы на схожие. Так, например, вешалку в прихожей я нашла только в таком варианте, а многие ковры мне пришлось менять с помощью редактора стиля. Некоторые предметы вообще было нереально найти. Так, на кухне нет подвесных сковородок или сотейников, не знаю, как правильно. Ну и, конечно же, что в Sims 2, что в Sims 3 нет поиска по предметам, который появился уже в 4 части. Я еще вспомнила, что долгое время я проводила в игре, потому как там были лошади. Мне нравилось строить амбары, играть с питомцами, учить их трюкам. Чаще бывало так, что я создавала симку-девушку, и остальные слоты уходили на животных. Ах да, для меня еще было прям удивительно осознать, что раньше я могла приобретать в собственность практически любое здание в Sims 3. Вообще, в целом, тройка еще более приближена к реальности, чем предыдущая часть, но это как плюс, так и минус. Конечно, здесь уже не нужно ухаживать за декоративными растениями на участке, но, например, текстуры в интерьере явно улучшились. Появилось разнообразие цветов, и редактор создания персонажа максимально помогает создать уникального Сима. Хотя сейчас, смотря на все это после 4, лично мне куда приятнее сглаженность и некоторая пластмассовость мира Sims 4. Итак, почти незаметно мы приблизились к концу постройки второго дома. Мне кажется, что он получился очень похожим на первый дом. Единственное, что освещение меня немного подвело. А сейчас я вновь оставляю вас, схема будет также сразу после постройки, и мы услышимся с вами совсем скоро. Вот я и вернулась. Сейчас, как вы видите, я продолжаю строить уже третий дом. И Sims 4 в этом плане просто рай для меня. Я обожаю всей душой 4 за безграничные возможности в строительстве. Бюджет данного дома составил 101 023 симолеона, а без мебели 35 378 симолеонов. Это средние результаты по стоимости всего участка и по стоимости коробки с территорией.
Что я могу рассказать о Sims 4? Так это то, что как только вышла данная часть, я в нее не стремилась играть. По-настоящему распробовала я ее уже в более взрослом возрасте, когда выработалось хоть какое-то понимание, как мне бы хотелось обустроить дом, какие есть стили и как вообще можно сделать круто. Я все еще продолжала играть огромными семьями, но у меня появилась тяга именно к строительству. И не зря, ведь Sims 4 позволяет мне сделать так, как мне это нужно. Здесь есть и поиск по предметам, хотя я довольно часто ставлю предметы, забываю, как он называется. Здесь есть возможность передвинуть комнаты, а то и полностью весь дом. А какие шедевры создают люди, используя код на свободное перемещение предметов? Этот код самый верный и самый надежный помощник. Кстати, примерно в 2015 году я активно начала смотреть YouTube, и в том числе стали появляться летсплеи по Sims. Наверное, это всегда меня вдохновляло и заряжало. В четверке есть необходимое количество предметов декора, мебели и растений, на мой взгляд. Но вы не думайте, что я пришла говорить, что Sims 4 лучше, чем остальные части. И поругать тоже есть за что. Однако разработчики прислушиваются к мнению игроков, хоть и не в 100% случае. Если говорить конкретно о данной постройке, то у меня не возникло никаких проблем. Вот абсолютно никаких. Я чувствовала себя как рыба в воде. Когда я начала играть, мне сразу же понравилась функция переключения времени суток. Она стала шире, теперь нам доступны не только день и ночь, но и утро и вечер. Порой, когда сейчас включаю вечер при постройке в Сулане, я просто кайфую от этих цветов, от этих закатов. Красота! Чуть позже появилась такая вещь, как сложное размещение тумбочек. Это когда ты не просто их ставишь, как обычно, или в угол, а когда ты можешь завернуть их в круг, а в конце кухонного гарнитура добавить завершающую тумбочку, добавить верхние шкафчики или же огромный шкаф с посудой. И все, твоя кухня уже шедевр. Если говорить о самой игре уже непосредственно с персонажами, для меня было очень большое разочарование, что отсутствуют важные воспоминания. Ведь, как вы понимаете, я играла поколениями одной семьи. И где-то на правнуках моя память заканчивалась, и я уже не помнила, какие хитросплетения сюжета устраивала, кто с кем и где был. А еще разочаровало отсутствие функциональных кладбищ, как общественного участка. Ну и, конечно же, игра потерпела сокращение довольно большой классификации участков. Я, конечно, могу построить импровизированный тату-салон или, например, парикмахерскую, но все это добавило живости городам. Кстати, о городах. Это моя боль. Так как когда играешь очень долго, то хочется побольше участков, да и вообще побольше различных больших городов. В этом плане, конечно, бесспорно выигрывает Sims 3. Города в этой игре ну просто не перейти и не перебежать за один день. И несмотря на то, что самим свой город не создать, как в Sims 2, можно изменить абсолютно все участки и создать новый для себя город, на котором будет большое количество участков для заселения симов и большое количество общественных участков. Это я к чему? У меня в Sims 4 есть моя любимая и самая первая семья. Я им отключила старение, так как не хочу с ними прощаться. И вот у меня 16 семей получилось спокойно поселить только в Сан-Мишуно. До этого они жили в Винденбурге. В общем, страдать я тут, конечно же, не собираюсь, поэтому давайте потихоньку подытожу свои впечатления от данных построек. Каждая игра по-своему уникальна, и я люблю все части Sims. Sims 2 я люблю за ностальгию, за те чувства, которые она у меня вызывала, ведь все началось именно с нее. Sims 2 поражает меня своими возможностями создания города, да и в целом она все еще для меня актуальна. Sims 3 я люблю за открытый мир, за возможность создавать по-настоящему уникальные участки и симов. В этом вам отличный помощник создания стиля. И города для путешествий. Это вообще, наверное, тема для отдельного ролика. Четверку я люблю за максимальную простоту и функциональность при постройке. Также хочу отметить редактор создания симов. Тут вы тоже можете совершенно спокойно создать уникального персонажа. И очень удобно скомпонована вся одежда, в отличие от предыдущих частей. Ну а я благодарю вас за просмотр. Оставайтесь со мной до конца ролика, там будет небольшое слайд-шоу домов для сравнения. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, оставляйте ваш приятный комментарий и всем пока-пока!